Каждый третий грек, именно в этом поселке. Вокруг очень много греческих поселений. Я люблю свой район. Я тут себя спокойно, хорошо чувствую. И люди здесь, ну как-то здесь все по-своему. Там такого нету, как у нас. Я просто много раз был за границей, но это, это не мое. Мне в Украине нравится. Когда в Украину заезжаешь, это уже праздник. Даже когда проезжаешь мимо наших этих, как их называют? Пограничников. Калимера. Калимера, скала Тиртис. Ты, ты камс. Ты поспал, флагусы. Пагом, ола кала. Ола, кала. И все отлично. Ну и нормально. Да. Так ты завтра на мега юрты волновах? Да. А ты не едешь? Йох. Йох. А я не знаю еще. Может, ну, наверное, не получится. Куча работы. В пять утра подъем, выгоняем, пасем. Приходим на обед сейчас где-то в 11, Постоянно с волками боремся. Ночью почти не спишь. Ну, в общем, круглые сутки с барашками. Кто, если не мы? Мы должны заниматься. Мой сын растет, я думаю, он тоже будет пасти бараш. Ну, а греки вообще, они животноводы. Они же переселились сюда. В основном животноводством они занимались. И поэтому я тоже занимаюсь. Потихоньку, потихоньку оно возрождается. Конечно, возрождается. Но. Да, денется. Мы надеемся, в общем, на лучшее и мы будем возрождать, кто, если не мы, как ты Не говоришь. говори, кто, если не мы. Баранина – это вообще первое блюдо. Без баранины праздника не бывает. Когда на концерты, когда на день рождения приглашают играть, когда на свадьбу. Завтра будет, едем в Волноваху, греческий праздник, он называется Мега Юрты. В переводе это означает большой праздник. Основал его наш земляк, поэт, он тоже с Малой соли родом поэт, композитор, донат Патрича. И, его, и вот музыкальная школа, где я работаю, в честь его имени, он ее тоже, кстати, основал, и в честь его имени она названа. И после вот, когда союз распался, началось потихоньку вот это греческое движение у нас в районе. айзоня анекстраудун, Иса Чоля. Крицам томорфом позом, а то и галнам, псуми мордия курцам бис, пула хардипшер сам бил драйсам, пуидам патус дафнис, Так аз мисе миста балайда, то украинам кардако, лопирам такаласта хайда, кизум зомб касе турано. Пим из графтум ки трагойда, стахлиц, катинчка табрадес, пас кардаком ту резовья, пас хардашия, Посрумейся. А коротко это о приазовских греках, о том, как живут здесь. Как бы нам тяжело здесь не было, может быть, но в всяком случае это все свое родное. По паспорту я грек, потому что и родители были греки, и деды, и бабы все. Так оно идет. Язык знаю, греческое, а писать пишу на русскими буквами. Мелодию подобрать надо. Я так напеваю чуть-чуть, ну, надо, чтобы ты сам тоже. Ну а вы мелодию уже напиваете, да? Включился, да. Ну, я ее переделаю на греческий, этот, на 7 восьмых размер. Просто надо ее сделать веселой, зажигательной. On perasan, pull perasan, echum kurits mikro. Yashkuhaniya, chash la shea, and a kiak irvo. Its vam sirivan valishkam to stavro. Ora perasin, anja hesash vampiram yashkuhambro. Pridaptinut ska macha mrutka sprusku to jirdani. Pridaptinut ska tu ma vrutskas hop, to ha! Починали ми відтворювати стару традиційну. Я її досі збираю цю музику, а потім в нас з'явилися поети, які самі придумують слова. Ми придумуємо музику, беремо і граємо, щоб молодь продовжувала усі традиції та співали наші пісні, і грали нашу музику. У нас, завжди, у нас така традиція: одна грецька, слідом українська, потім грецька, потім українська. Что грек, что украинец, это одно и то же. Все, мы украинцы, как этого не крути. Я этим очень пишаюсь и радуюсь. Мегаю ти проходив в кожному селі. Два роки тому було у малому Яносолі. Тепер в Волновасі. Там, де грецьке поселення, там і проходить цей фестиваль. З'їжджаються греки зі всієї України, греки з Іллади гості приїдуть. У нас живуть у Приазов'ї Румеї у Руми. Багато уїхало, коли у нас тут почалася оця війна. Спочатку було, було важко, звісно, але потім, як воно більш-менш стабілізувалося, живем, як і жили. Я звідсіля уїжджати не збираюся. Я тут буду жити, я тут і помру. Ото наші стоять? Да, Лариса Георгиевна. Так, древнее. Так, так, все, все. А теперь ты говоришь на ну, фоне. Зита Украина. Зитая лада. Зита Украина. Зитая лада. Зита Украина.